Всем привет! Новый день, новые дела. Сегодня снимаем мусор чердака. На кухне. Ну там прям слышно было, как ты ходила. То есть ее видно. Давай. Подняла. Me wind and rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Just not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stay. Показать вам, какие у нас смешные сосули здесь выросли. Как клыки кобры. Искривленные такие. Потому что несколько дней оттепель была, и тут еще снег капал и капал. А потом морозик схватывался вечером. Сегодня у нас 1 декабря. Прямо чувствуется, что мороз. Первый день зимы. Сложный сезон впереди. Но я надеюсь, мы его переживем благополучно. И, конечно, как назло, у нас не работает одна печка, и в доме холодно. Но ремонт все равно нужно делать, потому что мы так тут без дела тем более замерзнем. Кошечка пришла попросить еды, и я ее прекрасно понимаю. Вот такая вот смесь лежит у нас на чердаке, на полу чердака. И она все время сыпется там, где есть щели в потолке между досками. Вот это вот все счастье сыпется на голову и на все, что находится в доме. Очень не хотелось за эту работу браться, но без этого никуда, поэтому будем убирать все, насколько возможно, а потом будем снимать потолок. А козочки наши прячутся в сарае, у них там довольно тепло. Даже может быть теплее, чем у нас на кухне в доме. Так называемую кастрюлю мы снимаем с помощью больших бидонов, таких бочек. Они сами по себе не такие тяжелые, но когда их наполнить, то они становятся нелегкие. Ну, довольно удобный способ. Веревочкой муж спускает, я придерживаю. Потом вместе относим на костер и будем сжигать. Doing crazy dreaming. You're the reason why
бумаги. Главное, бензин нам не поджигать. Конспекция одна. Лесоэксплуатация. Так вот. Размер склада. Ой. Вот как мы учились. Лабораторная работа номер 2. Не горит. Ветер. Может, перчатки снимем? Без перчаток холодно. Хорошие спички. Такие непотребные дрова из сарая, такие типа повытаскивать. Чтобы они загорелись. Сгорелся. Разгорелся костер. Сгорелся в лесу. Финская работа. Ужас. Я мечтал, думал, наймем кого-нибудь на эту работу. Ага. Сам себя нанял.
Скучают. Привет! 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 Кусака! Кто вчера уколы перетерпел? Кто перетерпел уколы? Ну, молодцы. Хорошие. А мы вчера витаминки кололи. Витаминки. Аж по 2 укола пришлось сделать. Ну, они молодцы, терпеливые. Да, даже барбочка наша. Барбочка. Ать. Ой. Будешь, Манилка. Куба. Барби, Барби. Машка. Где там? Машка. Глашка. Глашка. Куба. Посмотрите на них, посмотрите. Манилка. Так вам вкусно. Так Барби. любите сухарики. Глашка. Машка. Где Машка? Машка на. Барби, Барби. Цирковые артисты. Ой, упал. Манилка. Куба. Машка. Глашка, Глашка. Где Барби? Барби. Лица сломайте. Куба. Манилка. А, как вкусно. Кто там? Машка? Машка. Машка. Манилка. Куба. Барби, ладно, да? Машка. Машка, Глашка, где вы? Ой. Ничего страшного. Машка. Где Глашка? Глашка. Барби. А, самая маленькая. Что тут осталось? Это, наверное, тебе. Все. Остались только апельсины. Видите апельсины? А, апельсинки, апельсинки. Будем кушать апельсинки. Они тоже. Вам двоим что не дай. Вы все съедите. То апельсинки, то бананки, то еще что. Все. Обед закончен. Пока. Ай, вкусно вам было, да? Барбочка. Машка. Вот смотрите, какая вредная. Куба, не стыдно тебе? Вот такой ванилый голос. Да, ты такая громкая.
Вот в этой комнате у нас предстоит ремонт. Будем снимать потолок здесь. А вот тут такое место над холодильником. Когда тут Сашка наступала, оно прямо прогибалось. Было конкретно видно. Ну, как я уже рассказывала, тут труха постоянно сыпется. И еще мне очень не нравится, что тут он очень низкий и как будто давит уже на голову. Не знаю, какая высота, но неприятно. Ну, как видите, вот в таких условиях мы тут обитаем уже. Почти все вынесли с кухни. Мы тут кушали летом. А здесь сейчас почти ничего уже не осталось. Перенесли в соседнюю комнату. Здесь сделали такую защиту пока. Еще будем пленку навешивать. Ну и там дальше у нас уже более-менее обжитые комнаты. Света нет. Ну, тут, конечно, теплее гораздо. Но все равно недостаточно. Дети пока не ездят с нами, потому что холодно в доме. Пол тоже будем снимать. Печку нужно переделывать. Мы разобрали. Тут дымоход только остался. Думаем, или новую печку делать, потому что дымило. Мы не могли понять, в чем дело. В общем, дымило. Чуть не случился даже у нас пожар. Ну, хорошо, что мы вовремя заметили, разобрали там ее. И теперь она не функционирует. Думаем, что тут вместо нее сделать. Возможно, буржуйку будем ставить. Так, друзья, вечер подходит к концу. Мы уже сделали часть работы. Вечер подходит к концу. Сейчас мы перекусим, покормим наших козочек и поедем уже домой к деткам. Вот, а завтра будет новый день. Возможно, я не приеду, будет один муж работать. Вот, но в следующий раз, когда мы уже будем вместе, я еще буду снимать и вам показывать. Спасибо, что были с нами на канале Ближе к Земле. Пока вода греется для козочек, я вам покажу, как они тут живут и вообще, как у нас обустроен сарай. Вот свет у нас есть, прожектор загорается, на движение реагирует. Дверь открываем. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот здесь у нас два отделения. Два загончика. В первом у нас Куба, Ванилька и Барби. Наши первые три козочки. Вот здесь они. Довольно просторно. Здесь лавочка. Они раньше под ней спали иногда. Уютно им так было. Или тепло. Но сейчас тут приятная температура. Не холодно точно. А вот здесь две наши помладше козочки, сестрички. Машка и Глашка. Ну, у них примерно такая же конструкция, есть лавочка. Вот обшили плитами, там немножко утеплили стеночку. И кормушки. И вот как раз кормушки у них отличаются. У этих такая вот в виде домика. Здесь сбоку дырочки. Так они не так много сена расходуют, не просыпаются в больших количествах. И здесь вот такая подъемная крышка.
Вот. Подъемно туда, чтобы сено закладывать. В принципе, довольно удобно. Так. А, это у нас Глашка любила залазить на кормушку сразу. И пришлось сделать такую крышу под углом, скошенную. А у этих вот тоже очень удобная кормушка. Мы сразу как-то ее сделали, она оказалась удачной. Вот тоже тут такие вымочки, чтобы они головки просовывали свои. И вот здесь у нас сено. И накладывать удобно. Но тут мы уже так не делали, просто со второй стороны, потому что, чтобы проход оставался. Решили, чтобы не в ущерб пространству загона и не в ущерб прохода сделать вот такую внутреннюю кормушку. Но все-таки, конечно, удобнее именно вот такого плана, когда она внешняя. Да? Ну, в принципе, и тем, я думаю, нравится. Их кормушки вообще они неплохо себя тут чувствуют. Скучают иногда, когда там мы их не выводим, но когда погода плохая, мы их держим в сарае, чтобы они не позамерзали. Зимой их тоже можно водить гулять, но не должно быть мороза и ветра. Сильного мороза, имею в виду. Да, да. Машка, Машка. Ну что вы? Ну а вы что? Скоро будете кушать. Утром и вечером мы даем им зерно. Иногда с добавлением комбикорма. Ну вот Машка с Глашкой, например, комбикорм они не любят. У них есть лизунец у одних, во-вторых, они его иногда кушают, там лижут, грызут, кому как нравится. А в обед даем им сено, иногда овощи, сухариками балуем. Да, они очень любят хлебные сухарики. Вот тут у меня кусаете. А вот здесь у нас осталось место такое под хозяйственную зону. Я раньше рассказывала, но сейчас еще раз вернусь к этой теме. Тут оставили уголок для доильного станка. И вот там кусают за капюшон. И вот здесь у нас будет подвод канализации, если она будет со временем. Но для начала сделаем в доме, чтобы можно было воду как-то греть. Потому что мы греем в чайнике, не очень удобно. Они пьют все больше и больше, любят водичку. Водичку им надо теплую давать, поэтому мы все время им греем. Ну, относительно теплую. Слишком теплая тоже не подойдет. Да? Ой, какие спокойные, похожие, как близняшки. Да? Машка чуть-чуть больше веса набрала, а Глашка наша что-то отстает. Да. Так слушайте внимательно. Не понимаете, что я делаю. Вы смешные. Что? Стоят. Любят какать на лавку. Вы любите на лавку какать, да? Ничего. Лавку можно и подмести.